Привет, друзья! Сказочным чудом в 90-е стало для зрителей капитал-шоу «Поле чудес». В стране, где отсутствовала уверенность в завтрашнем дне, шло обесценивание денег, в магазинах пустые полки. А здесь добрый волшебник Леонид Якубович, улыбающийся весельчак с шикарными усами, который дарил не только шанс поучаствовать в игре, но и получить кучу подарков. От желающих попасть на эту передачу отбоя не было. Люди ехали из самых дальних уголков России, чтобы только поучаствовать, передать привет своим родным и близким, подарить ведущему подарки. И если получится, выиграть, сказав заветное слово. Известного дядьку с усами знают даже маленькие дети. Покоривший миллионы сердец, капитал-шоу «Поле чудес» имеет очень высокие рейтинги. Передача «Поле чудес» продолжает и сейчас приносить доход ее несменному ведущему Леониду Якубовичу. Узнать, сколько получает Якубович за один выпуск своего ток-шоу можно, исходя из свежих цифр и статистики. Ну а перед тем, как мы начнем, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк и запостите видео в соцсетях. А далее мы расскажем, как живет Леонид Якубович и сколько он зарабатывает. Родился Леонид 31 июля в 1945 году в Москве. В 8 классе Леонида выгнали из школы, и он ушел работать на авиационный завод токарем и электромехаником. Среднее образование получил в ГПТУ. После он поступил в Московский институт электронного машиностроения, где играл в театре студенческих миниатюр. Затем перешел учиться в Московский инженерно-строительный институт имени Куйбышева. Во время учебы играл в институтской команде КВН. В 1991 году пришел на пробы нового ведущего «Поля чудес» и удачно смог их пройти. С ноября и по сей день является бессменным ведущим телеигры, а также ее руководителем. В 1997 году вместе с Юрием Сенкевичем, Андреем Макаревичем и Леонидом Ермольником совершил кругосветное путешествие через остров Пасхи. Является любителем хоккея, болеет за ЦСКА. В 2005 году играл на хоккейном кубке «Спартака». Свою первую жену Галину Антонову Леонид Якубович повстречал на выездном концерте, где на гастролях выступала студенческая команда КВН. Галина же была столицкой ВИА, горожанки. Леонид красиво ухаживал за Галиной. Романтические свидания, цветы, поцелуи привели к необходимости узаконить отношения. Свадьбу молодые люди сыграли, когда окончили 5-й курс вуза. Свидетелем на их бракосочетании был Геннадий Хазанов. А в 1973 году на свет появился сын Артем. Сначала Леонид и Галина проживали в квартире родителей Якубовича, затем перебрались в Ивановскую область. Молодые супруги столкнулись с финансовыми трудностями, начали появляться ссоры в семье. К тому же популярность мужа заставила Галину ревновать его к поклонницам. Так брак продлился почти 23 года. В 1995 году Якубович подал на развод. Свою вторую жену Марину Видову Леонид повстречал совсем случайно, несмотря на то, что они работали в одной телекомпании «ВИД». Марина была на 18 лет моложе Леонида, работала в рекламном отделе. В 1994 году Леонид и Марина оказались на одном теплоходе, который совершал круиз по Средиземному морю. Там между ними завязались отношения, которые продолжились уже в столице. Леонид Якубович скрывал свой роман с Мариной, но уже в 1996 году женился на девушке. Сейчас семья проживает в разных местах. Леонид в городской квартире, поскольку постоянно занят на телевидении, а Марина в их загородном доме. Однако это не свидетельствует о том, что у пары есть какие-то проблемы в отношениях. От второго брака у Якубовича родилась дочка Варвара, которая появилась на свет в 1998 году. С раннего детства девочка увлекается плаванием, любит конный спорт и обожает читать. Варвара, получив среднее образование, поступила на учебу в МГИМО. Сейчас же решила освоить профессию журналиста и стать ведущей на телевидении. За выход одного выпуска «Поле чудес» гонорар Якубовича составляет порядка 300 тысяч рублей. В месяц, в зависимости от количества выпусков, выходит до 1,5 миллиона рублей. Так, в 2020 году в календаре насчитывается 52 пятницы. Исходя из этого, можно предположить, что Леонид Аркадьевич с «Поля чудес» получил зарплату 18 миллионов рублей. В пересчете на американские деньги это около 240 тысяч долларов. Руководство канала очень дорожит сотрудничеством с Якубовичем. Когда его заменили другим ведущим, рейтинги программы падали практически до нуля. Якубович не дает концерты, но периодически участвует в корпоративах и снимается в рекламных роликах.
Его образ очень востребован в медиапространстве, раскручен и популярен, поэтому крупные экономические агенты периодически уговаривают знаменитость заключить контракт на использование его образа или изображения. Он зарабатывает как сценарист, продюсер, возможно, получает какие-то деньги от фильмов, в которых успел сняться. Сегодня увидеть Леонида Якубовича в каких-то кассовых фильмах невозможно, он предпочитает художественные картины. Съемки приносят ему в месяц около 300 тысяч рублей, но такие предложения появляются крайне редко. Также артист продолжает участвовать в различных театральных постановках. По неофициальным данным, доходы здесь небольшие, всего 200 тысяч рублей. Но Леонид относится к театральным постановкам как к отдыху, где он может насладиться настоящим искусством. Один промо-ролик на телевидении с участием Якубовича будет стоить компании не менее 500 тысяч рублей. Многое зависит от самого формата, вида продукции. Чаще всего Леонид отказывается рекламировать то, что ему не нравится. Кроме того, Леонид Якубович получает доход еще и от стоматологической клиники Dental Art, выпуска собственной книги, участия в съемках других передач. Корпоративы также приносят ощутимый доход Леониду Якубовичу. Крупные компании часто приглашают его в качестве ведущего. Самое важное, что в нем ценят – качество профессионального ведущего. Он в меру может пошутить, очень эрудирован и начитан. За несколько часов участия в мероприятии Леонид Якубович берет от 400 тысяч рублей. В то же время обвинить Якубовича в жадности крайне сложно. Все свое имущество он честно заработал за 60 лет трудового стажа. К тому же телеведущий «Поле чудес» известен своей благотворительностью. Он массово помогал людям, которые писали письма на программу, собрал деньги жертвам терактов Домодедово, закупал необходимое в детские дома, больницы, хосписы. Зарплата Якубовича шла не только на пользу семьи, но расходилась по тысячам мелких добрых дел, на которые Леонид Аркадьевич никогда не скупился. Так что за один выпуск «Поля чудес» какая-то часть гонорара телеведущего неизменно возвращается телезрителям в виде помощи, что является очень достойным поступком. А вот пенсия Якубовича в 2021 году составляет всего лишь 23 тысячи рублей. Несмотря на то, что у Якубовича есть аккаунты в социальных сетях, он там ничего не рекламирует. По некоторым данным, эти странички ведут его менеджеры. У такой известной личности, как Якубович, имеется хорошая недвижимость. Итак, чем же он владеет? Четырехкомнатная квартира в Санкт-Петербурге с общей площадью 158 квадратных метров. Купил он ее еще в далеком 98 году за 5 миллионов рублей. Шестикомнатная квартира в центре Москвы. Стоимость квартиры 11 миллионов рублей. Также Якубович достроил свой дом на Рублевке. Он не проживает там, там проживает его жена. Еще в 90-х годах он купил там землю, но никак не решался строить дом. Но друзья уговорили его. Общая площадь дома 1200 квадратных метров стоимостью 7 миллионов долларов. Леонид Якубович даже владеет самолетом Як-40, который выставил в свое время на продажу за 1 миллион 300 тысяч долларов. Учитывая увлечение авиацией, у Леонида Аркадьевича наверняка и сейчас есть свой собственный вертолет. Бессменный телеведущий «Поле чудес» Леонид Якубович мил сердцу российским телезрителям. Ему по праву принадлежит звание народного артиста России. Без этих родных усов и простого душевного юмора невозможно представить пятничный телеэфир. Если вам понравилось видео и вы еще не подписались, то подписывайтесь прямо сейчас и запостите видео в соцсетях. В следующих выпусках будет много интересного. До скорых встреч!